Один из вопросов, который часто беспокоит мужчин, это храп. То есть, что надо делать? Каким образом избавиться от данного такого симптома, который вызывает доставляет неприятные ощущения близким своим в семье? Есть несколько причин развития храпа. Это затруднение дыхания через полость носа, которое может быть вызвано искривлением носовой перегородки, наличием полипов в полости носа, гипертрофией носовых раковин. И вторая причина – это слабость мягкого неба, которая провисает, и во время усиленного выдоха идет сотрясание его, что вызывает храп. Для этого проводятся две процедуры или два оперативных вмешательства. В зависимости от того, что превалирует на данном этапе, можно проводить оперативные вмешательства, эти два оперативных вмешательства одномоментно. Это резекция носовой перегородки, как правило, выравнивание перегородки, освобождение полости носа от дыхания и операция по увулопластика. Это пластика мягкого неба с подрезанием самого язычка или без подрезания с натяжением самого мягкого неба, которые приведут к тому, что свободность прохождения воздуха будет разрешена и человек перестанет храпеть. Если у вас есть вопросы по поводу храпа, пожалуйста, обращайтесь к нам в медицинский центр.